Снежок идет легонький. Вон там. Уху-ху. Где-то пояс даже слышно. О, какая. Вот мои лыжки. Я пришел, все в снегу. Здесь мои истуканчики стоят. Ай, все завалило. А вон ворон орут. И там истуканчик. И вот здесь егеря ездили. У их дорожки. Сейчас схожу, погляжу. Набили они там, нет кого-нибудь. О, с крыльца смотрю. Вот здесь у меня арка. Ой, да тут навес. Арка из лип. Липы. А там вон истуканы у меня стоят. Погода пасмурная. Где-то сорока стрекоча. Вон там он. Темное небо какое-то такое. Зимнее. Снежное. А тут все снега, тоже снега, снега. Где тут? Вот где-то снежный ягодник. Вот он где. Ну еще маленький. Потом разрастется. Будет большой. Будет красивый. А там... Что-то в снегу все стоит. О, вот это ладно. Вот так. Посмотрим. Да, уж лосики были. Вот здесь проход, вон. Гаражики, кладовочки. А они вот, ну, сейчас... Пасмурная погода. Вон туда, все равно. К яблоньке, где яблочки зеленые висят. Вон там. Вон там, вон там, вон там. Они там вон топтались. На валу. Вал большой, а им хоть бы что. Сейчас все в снегу. Ветра большого нет. Вот я тогда ездил, так, ух, завывало прямо. Больше ветра слышно, чем меня было. Некоторые писали, а ничего не слышно у вас. Во, вон там. Ой, спаржа уже упала. Вон, где она? На нее снегу навалило. Вон она. Курчавица. Ну, там где-то далеко. Ладно. Вон и можжевельник наклонился. Все в снегу. Странная погода. Кажется, ну, градусов 6-7 мороза. А объектив у меня запотел. Вот я вышел в сад. Эх, зайцы, лоси. Вот здесь клумба. Вот беседка большая. А вот здесь лось лежал. Вон у его рта или бока, где он лежал. Ну, не сегодня. Может, дня два прошло уже. Вот снежку навалило. Нет, ну, день или два. Вон сливы-то какие. Курчавые, все в снегу, такое снежно. Там вон ульи, так, ну, здесь вот пустые у меня ульи. Так стоят, как ловушки для пчел. Залетят, так залетят. Если у меня будут лишние раи, так могу посадить тоже. Да, ребята, погода такая зимняя, самая настоящая. Туда и идти вон неохота. Снегу навалило, зайцы тут бегают, лоси тоже были. На лыжах будет, пройду вот вокруг где-нибудь. Пройдусь по деревне, наверное. Вон все в снегу, даже эти. У меня бычки всякие тут. В снегу неохота ее обметать, зачем?
На пасеке ульи хорошо завалены. Вон груша на рябине. В снегу, тут бурты. Вот здесь котята мои бегали. Вон они, вон они. Вот тут бегали, бегали. О, там бурт. Не буду даже. Пчел беспокоить, зачем? А котята-то вон туда где-то. Вот тут у меня навес для гнилушек, а там мыши любят жить. Да, пасмурно. Вон там пустые это ульи, вот. Пустые ульи стоят. Я их, не, понятно, не заваливаю. А вот здесь, о, буртики с пчелами. Вон там пчелки у меня. О, вот пустой улей. А вон там хороший бурт. Вон там. Ничего даже не обвалилось. Неделю назад завалило. Все прекрасно, хорошо. Ну, не буду их и тревожить. Вон там. Все в снегу. Замечательно. Вон даже яблочки еще висят. Свиристели. Снегири. Дятлы. Ух. Даже еще не съели. Еду по снегоходной трассе. Где у меня лыжики? Во. Лыжики. А снегоходы туда куда-то уехали. Егеря здесь ездят, лосей бьют. Вчера, видимо, они лося убили. Сегодня вороны там на требухе пируют. Вон там на березе какие-то птички маленькие. Далеко мне не видно. Приблизил бы. Во. Но у меня руки трясутся. Потом посмотрю все-таки. Ох, улетели. А нет, они где-то тут все. Вон стайка. На эту же березу сели. А вон елочки какие. Ух. Можно на Новый год. Оттуда я иду. Сегодня пасмурно. Но начинает холодать. Обещают 38 градусов, не знаю, будет ли. Но все в снегу. О, зимняя сказка. Но не ярко сейчас. Получится не очень, но что-то немножко видно. А вот птички-то на другую березу переместились. Почками питаются, клюют. Почки. Почки у кого-то больные, у кого-то почки питательные. Ну ладно. Вот еще на елочку эту полюбуюсь. Ай, красиво как. Завалило моих истуканов вот тут. Яхтунг не видно, но приветствую. Там все в снегу. Здесь егеря вон проехали на своих. О, у меня лыжки. А они на снегоходах, замочных таких ездят. Вон там лоси подошли. Вот здесь не смог два вала, видимо, перейти лосика. Вон там он где-то перешел. А там один вал так. Уй, они там лазают. Хоть бы что. Их ничто не держит. О, подошел я к своим воротам. Все в снегу, там арка у меня. Вот. Где-то лосик вот здесь ходил, но не сегодня. Дня два назад. Вот он тут, что-то тут сунулся.
Не пройти. Тут ему не подлезти. Там зайцы вон тропу устроили. Бегают. А тут шлагбаум. А он вон там, он где-то вон там, вон там, вон там. Вон там прошел и туда вылез. Так они еще вон там, много вон там у их троп-то. Вон там я еще валы малы сделал. Если доживу, сделаю повыше. А они вон туда залезли. И давай там по всей усадьбе, вон там все истоптали. Ой, как здорово им там живется. Схожу сейчас в саду посмотрю. Да, в саду тишина. Вон пустые ульи не заваленные стоят. А вот здесь у меня борт сделан. Там пчелы живые. А клосики вот тут ходили, топтались. Ну не сегодня. Где-то они тут жировали дня 2-3 назад. Вот снежок был. Вон и зайцы тут все бегают. Побегайцы. Вон какой боярышник. Весь снегу. И яблони. Но снег такой, что? Это разве снег? Это так, курчавость какая-то. Вот груша. Снегу, вон там яблони. Да. Зима стоит в полном разгаре. Вон оно, все как. Зашел я в первичный сад. Вон туда иду, где яблочки. А вот здесь Лешка, еще одна лосина. Вот здесь лосик лежал. Ну, что-то у него тут обсыпалось. Да снежок был. Говорю, 2-3 дня назад они здесь были. А вон там вторая у беседки. Вот там беседка за картофельным полем. Там на клумбе лежал еще один лосик. Они по одному ко мне не ходят. Вот тут семья ходит. Так вот две Лешки. А где-то, может, еще и третья. Ну, что я весь сад, что ли, обойду? Сад большой. Ух. Сейчас вон там дом. Где там постройки? Все такое снежное. Вот здесь ряд смородины, крыжовника. Тут все... Малина любит у него селиться. Приходится выдирать. Вон оттуда я иду. Там в основном саду, где ой, как похозяйничали там. И лоси, и зайцы, которых я летом не видел. А они тут. Они где-то вон там. Лепняк и осинник. Они там прячутся. Днем отдыхают. А ночью гуляют по саду. Вот оно, дерево с яблочками. Вон там. Ой, замерзли. Уже не грызутся. Ну вот теперь-то нормально. А лосики тут пришли, все. Хотели достать эти яблочки. Нет, что-то им. Вон там они топтались. Вон под той яблоней. Ну, может, что-то находят и под снегом. Но снега уже много. Вон я бутылок навешал, ну что, вот. И вон там какие-то, а они вон мимо прошли, вон здесь тропа, перелезли через этот, как его, крыжовник, смородину, там борт у меня. Вон там через огород прошли, тут погуляли везде погуляли. Здорово, там где-то были. А вон там вон валы большие, вон там. Ну, двухметровые, наверное, валы-то. Ах, туда вылезли. Я вон там был, там дорога. Ой, они там везде погуляли.
Ой, здорово. Ветра сегодня нет. Так опять вон слышно, дорога шоссейная, 3,5 километра. Оттуда машины слышно. А 2 километра это железная дорога. Ну вот, когда не идут, так не слышно, понятно. А то так. Вот. Все в снегу. Замечательный пейзаж. Просто здорово у нас. Так бы и погрыз. У меня где-то они сорваны, лежат в ларе. Замерзшие. Ой, кто-то там кричит. Сойка, сорока. Ну ладно, все, вон там лес. Полон чудес. Сойка. Улетела эта сойка. Сойка, сойка. Клевала яблочки. И смылась, меня увидевши. О, истуканчики мои. Здравствуйте. Вон я. Иду тут по прогону. Там еще. Здесь егеря проехали. Вон, и я иду. А вон там лоси. Пришли оттуда. Пришли. Вот тут вот походили, походили. А вон там у меня пасека. Вон. Елками, пихтами тут обсажено. Кедрами. И прочей достойной культурой. Они вон туда. Оп. И через вал туда прошли, там чего-то покормились, а мы вот тут идем, да, вот какая зимушка, зима.